Не надеяться, так и будете ходить. Ну, при нынешнем количестве слабительных, я думаю, это не так принципиально. В общем, доктор Коган из Одессы лечит все, это не про меня. Да я и не Коган, я Шапира. Я хочу, естественно, завтра, я не собираюсь рассказывать обо всей сексологии, она очень велика, и обо всех проблемах. Я расскажу только о проблеме, которой я занимаюсь. Это проблема женской чувственности, это проблема женского наслаждения сексом, это проблема женской оргазмной разрядки, причины, по которой значительное количество женщин страдают такими нарушениями, и самые современные медицинские, медико-психологические, психологические, неэзотерические и не связанные с прижиганием паяльником, также танцами вокруг костра. Да, костра нет. Бесплодие хорошо лечится танцами у костра. Да. Да. Потому что когда парочка уходит. Да, вот я именно это имею в виду. Просто, да. Они уже все расширили, им осталось только лечь. Да. Поэтому завтрашний мой мастер-класс или лекция, доклад будет называться «Система сексуальных наслаждений женщины», потому что, в отличие от мужчины, у женщины есть система. У мужчины, как вы знаете, только одно наслаждение, довольно небольшое, и одно. Нет, я имею в виду в сексуальном плане. Так-то шире, конечно. В сексуальном плане. А вот у женщин есть целая система сексуальных наслаждений. Так вот, система сексуальных наслаждений женщины и ее основные нарушения. Кроме того, я вам представлю 6 своих последних книг, ну, последних, в смысле, последних лет, поскольку я пишу и собираюсь писать, но это вот книги последних лет, и вы сможете их приобрести, в общем, недорого. Вот я рассчитываю где-то на 2 часа с иллюстрациями, и я уверен, что это будет интересно. Но в основном, конечно, молодежи, тем, кому сейчас между 45 и 60, но и другим возрастам, тоже. Сейчас правительство требует от нас, чтобы мы переключались на молодых пенсионеров. Ну, мы идем, так сказать, в русле. Так что надеюсь вас завтра увидеть.